Исполнение судебных решений – это признак уважения к государству. Только немногие торопятся платить долги и оплачивать кредиты в банке. Последняя инстанция, куда можно обратиться, это служба судебных исполнителей. Туда обычно обращаются в самых сложных и критических ситуациях. И обычно одна из сторон остается недовольной. Что думают о службе судебных исполнителей окружающие? Довольны ли сами своей работой? Об этом поговорим с руководителем службы судебных исполнителей Абхазии Зурабом Барциц. Служба судебных исполнителей, она существует чуть больше 3 лет, как она была создана. Как вы думаете, как вы сами оцениваете ее работу? Она справляется с обязанностями, которые на нее изначально были возложены? С самого начала я хочу сказать, что сама служба создана с 1 мая 2017 года на основании закона об исполнительном производстве и закона о судебных исполнителях. На ваш вопрос могу ответить только тем, что я сам не могу дать оценку. Оценку пускай дают наши граждане и, наверное, я думаю, что и руководство страны. К судебным исполнителям обычно обращаются в крайних ситуациях, когда речь идет о спорных, конфликтных каких-то вопросах, когда необходимо, чтобы судебное решение было исполнено, и всегда какая-то одна сторона, она будет недовольна. Вы вот с этим сталкиваетесь? И некомфортно и тем, кто правду ищет, и тем, кто от правды бежит. Могли бы вы рассказать вот об этой особенности вашей работы? До 2017 года таковой службы в органах власти в Абхазии не было. Ну, могу сказать то, что эта служба является структурным подразделением Министерства юстиции, однако в основном работу свою оно исполняет самостоятельно. В службе работает до 30 сотрудников, которые имеют юридическое образование, однако вот, что практику какую-то они прошли, чтобы они были знакомы со спецификой этой работы, у нас не было. И мы изначально, нам очень было сложно, и многие вопросы, которые ставились нам, мы с трудом, так сказать, преодолевали. Ну, со временем, конечно, подготовились, опыт какой-то есть, навыки получили. Но, однако, и по сегодняшний день можно сказать, что мы полноценных таких специалистов именно в этой части, что имеем, ну, не могу я этого сказать. У нас есть законы, но подзаконные акты, которые бы регулировали бы вопросы исполнения, порядка, способа исполнения этих решений, у нас многие отсутствуют. Естественно, мы обращались в Министерство юстиции, которое обязано представлять необходимую нормативно-правовую базу. Они многое сделали, но еще не в полном объеме мы владеем нормативно-правовой базой. Ну вот за этот период работы все-таки какие-то дела были доведены до конца? Могли бы вы рассказать о них? Могу сказать, что за период, вот 3,5 года в целом, к нам поступило в службу судебных решений, и там не только судебные решения, решения органов и должностных лиц, ну, имеется в виду уполномоченные органы, которые имеют право составлять те или иные протокола, потом я это перечислю, к нам поступило более 6,5 тысяч исполнительных производств. Из них, по нашим подсчетам, по данным, которые мы сегодня имеем, около 4 тысяч мы исполнили. Ну, там есть, понимаете, просто не мы все, может, исполнили, часть из них по заявлению взыскателя, он обратно имеет право отозвать свое заявление. Часть из них, конечно, по заявлению взыскателя были возвращены. Часть из них в связи с истечением срока, это административных материалов, которые к нам поступали из разных ведомств, они тоже, прекращаются с течением срока. И вот на сегодняшний день у нас в производстве около 2000 материалов. Служба судебных исполнителей состоит из 2 основных подразделений. Это первая, служба, которая по обеспечению установленного порядка деятельности судов, так называемая силовая структура, которая, обеспечивает, сопровождает, охраняет самих судебных исполнителей при несении службы, при исполнении своих обязанностей. Также обеспечивает
безопасность судей в случае этой необходимости. И вторая структура, действующая на сегодняшний день, которая де-факто работает, это судебные исполнители. Ну, судебные исполнители, это, можно сказать, это гражданские лица. В отличие от ОПДС, о котором я говорил, судебные исполнители – это в основном девушки. Им как-то, наверное, легче работать в части того, что их больше понимают, они, наверное, больше могут убеждать, могут доказать, что человек, тот или иной должник, должен платить свои налоги, то есть выполнять судебные решения. С ребятами у нас сложнее, потому что они, видя вот такой, значит, антипрессинг, который к ним иногда порой, значит, должники предъявляют, они не хотят вот эти конфликтные ситуации создавать и частенько, значит, пишут заявление, уходят. Многие так ушли. Когда создавали эту службу, значит, в 2017 году, вот эта силовая структура, о чем я речь веду, она была, значит, ее деятельность как бы временно приостановили, сказали, значит, вот в части этого закон должен вступить в силу с 2018 года. Потом, значит, при формировании сметы в правительстве они сказали, что в связи с невозможностью финансирования службы, и переложили на 2019 год, потом на 2020 год. Ну, так и тянется, так да? и тянется по сей день. Значит, у нас без основной структуры мы работаем как бы в половинчатом положении. Специфика нашей работы в том, что мы исполняем разные решения, значит, от судебных и других органов власти и должностных лиц. Проблемы с конфискацией имущества, когда вот такие судебные решения к вам поступают, легко ли довести их С до конца? конфискацией имущества там вообще сложности, потому что бывают судебные решения, где прописано, что, значит, в отношении того или иного лица с конфискацией имущества. Ну, конфискация имущества, что мы подразумеваем? Мы можем, это если у него автотранспортное средство есть, да, лично на него оформленные, мы можем, значит, арестовать, поставить на штрафстоянку и потом, значит, в соответствии с процедурой необходимой, значит, реализовать. И то же самое можно, значит, по имуществу недвижимому, то есть дом, квартира, там, и там может быть торговый объект. Нам сложно это, тем более у нас с нашим менталитетом, с нашими возможностями на территории Абхазии сегодня пойти в дом, чтобы конфисковать его имущество. Что касается, что является его имуществом, это телевизор, холодильник, там, печка. А недвижимая собственность, да. Дом? Это единственное его жилье, и он живет со своей семьей в этом доме. В принципе, это нереально, чтобы изъять этот дом. То есть это конфисковать это по имущество. Закону или по этическим каким-то соображениям? Нет, по закону есть там вопросы, возникают. Значит, на тот момент он мог иметь квартиру и дом. Судья исходил из этого, значит, он мог бы, значит, вынести такое решение. А что делают родственники? Они переоформляют дом на себя или как бывает, это происходит? что, значит, в процессе, когда еще суд не вынес решение, значит, вот тот же должник и его родственники избавляются от имущества, дабы потом, чтобы это не подпало под конфискацию. Таких много случаев, когда вам удавалось все-таки Нет, недвижимое есть, имущество? которые на имущество, которое наложен арест, да. Но, понимаете, материалы собирать в отношении этого имущества, дабы, чтобы выставить его на торги, передать в соответствующий орган. То есть соответствующий орган, о чем я хочу сказать, это Государственный комитет по имуществу и приватизации, который наделен правом проведения торгов по конфискованному, арестованному имуществу нами. И, кстати, вот не секрет же, что в некоторых вопросах все-таки не хватает сил реализовать, и в спорных, особенно жилищных вопросах, иногда государство такую слабость проявляет. Жертве вынуждены как-то компенсировать ее ущербы. Государство, опять же, платит там, на покупку жилья, а тот, кто занял это имущество, он при своем и остается. Вот такие же моменты есть, вы можете подтвердить? Могу сказать, что был такой у нас случай, когда лицо, которое должно было быть выселено, мы своевременно его не выселили, и, значит, встречное заявление подали, значит, сторона, которая
взыскатель и выиграла в суде процесс, и значит, с нас взыскали 1,5 миллиона рублей для того, чтобы вот эта сторона взыскатель приобрела комнату свою, квартиру, и они получили свою сумму. И мы, то есть государство оказалось в убытке, то есть 1,5 миллиона за счет государства она купила себе квартиру. Но вот эти двойные стандарты, где-то можно взыскать долг, а где-то нужно найти какую-то золотую середину и пытаться какой-то компромисс. Государство уже берет на себя вот эти расходы. Как вы считаете, это правильно? Это неправильно. Ни в коем Такой случае. подход. Государство, наоборот, если правильно реализовать деятельность службы судебных исполнителей, я вам могу сказать, что это одно из бюджетообразующих ведомств. Я сам в этом где-то тоже, наверное, подворствую, что мы проявляем слабость в отношении тех, кого нужно принудить, заставить исполнить закон, то есть решение суда. Ну и такая практика потом негативно сказывается и на авторитете, будут думать, что вот можно как-то ситуацию в свою сторону много у нас вот сейчас переломить. производств, которые у нас сегодня имеются. Сейчас я открыто могу сказать, что вот спор между некой гражданкой Тетериной и Брюхановой. Есть судебное решение о выселении гражданки Тетериной, которая незаконно приобрела недвижимость у нас в городе Сухум. Но однако, значит, она, используя все рычаги, все мыслимые и немыслимые, так скажем, условия, и сегодня это дело мы не смогли своевременно исполнить. В это время, значит, вторая сторона идет в суд, выигрывает, то есть судья выносит решение обязать службу судебных исполнителей исполнить. Мы и так обязаны это исполнить, мы и так будем исполнять, но обязать исполнить и еще наложить на нас штраф. Это из-за нашей, так сказать, видимо, нерасторопности, и из-за иногда, может быть, мы незаслуженно идем навстречу тем лицам, на которым мы не должны идти. В последнее время мы вот с руководством Госкомимущества имели возможность встретиться, обговорить условия, и значит, они согласились и принимают в настоящее время наши материалы. Были проведены несколько торгов по материалам, которые нами были представлены. Но, однако, значит, покупателей не нашлось. Это, значит, первый этап торгов, потом будет второй этап, и потом, если на втором этапе тоже не появятся, значит, покупатели, мы предлагаем тому взыскателю, который подал иск, чтобы в его пользу вот это имущество передать. Ну, там уже цена будет гораздо ниже стоимости той, которая первоначальной, потому что после первоначальной ставка снижается на 15%. Второй, значит, еще на 25%. Получается, фактически на 40% снижается от первичной стоимости это имущество. У меня вопрос, вот эти торги, они должны быть открытыми, да? То есть Да. все граждане, любой гражданин, в том числе и мы, Может можем участвовать в торгах. Да, Да, но ну где эту информацию можно получить? Информацию публикуют в газете «Республика Абхазия». И в СМИ опубликовывают, не знаю, на телевидении, в радио, не знаю. Это как бы не моя работа, это работа Госкомимущества. Как часто Ну, это они торги? объявления Просто дают. я сейчас могу ошибаться, но не припомню таких Нет, случаев. торги были, они объявлены, они публиковались в газете «Республика Абхазия». Мы даже имеем в газете, где были опубликованы, у нас они есть в материалах. Просто люди не читают. Технический такой прогресс, в связи с этим, наверное, социальные какие-то сети, площадки, возможно, необходимо Ну, использовать, для чтобы того, информировать. кому это интересно, наверное, они, значит, прослеживают, изучают и находят, я не знаю. А как часто эти торги должны проводиться? Или есть регулярность? Нет, этом это вопросе? зависит от того, как мы направляем, сколько мы направили. А можете какой-то пример привести, чтобы мы имели представление, например, сколько стоит конкретный автомобиль или там жилье какое-то? В Гаграх мини-гостиница, значит, гарант подавал на, значит, иск по изъятию вот этой мини-гостиницы, и есть решение. И его выставили на торги. И первый этап торгов было проведено. И, значит, покупателя не было, и сейчас, значит, готовится второй тур, как говорится, реализации этого объекта.
А примерная стоимость этих объектов? Гагрским до 22 миллионов, насколько помню, стоит этот объект. Такая информация о том, что не только какие-то частные лица между собой, там споры у них возникают, взыскание долгов необходимо, но и государство иногда должно там, частным лицам, индивидуальным предпринимателям. Вот в этом случае как служба работает? Вы вообще когда-нибудь занимались такими спорами? Есть, да, такого рода материалы у нас в производстве есть, и мы работаем. Но, понимаете, сегодня в стране сложно. И Ну, хоть один случай такой, нет, чтобы от государства... Да, есть случаи, когда государство изыскало возможность заплатить свои долги. Ну, еще остальное все впереди. Я думаю, что при возможности и государство свои обязательства перед своими гражданами, перед подрядчиками, да, в основном это подряды, которые своевременно были сданы объекты, но государство не сумело, не успело расплатиться со своими подрядчиками, но я думаю, что эти вопросы тоже будут решены. Мы коснулись вопроса долгов банку. Были опубликованы списки должников Сбербанку. Колоссальные суммы, в общем-то, там речь шла о суммах больших. Как взыскание этих долгов происходит? Какую часть уже удалось вернуть? И кто вообще самый крупный должник Сбербанку? Это сложно мне сказать сейчас, кто самый крупный должник. Ну, из опубликованных вот этих списков, там было более 300 юридических и физических лиц, которые должны были в свое время, которые взяли кредиты в разных банках, там не только в Государственном банке, в коммерческих банках и в Сбербанке. Однако, значит, к нам с заявлением обратилось до 200, наверное, да, и того не было, 185-190 где-то юридических и физических лиц, А общая в отношении сумма? которых были судебные решения. А остальные, ну, не могу сказать, потому что эти дела к нам не попали. Они были, значит, в списке, как должники, но в отношении них, которые приняты судом решения, то есть исполнительный лист, судебное решение с заявлением, они к нам не попали. Но по тем, которые к нам попали, мы, значит, и по сей день работаем, потому что там сложности есть, многие даже подзабыли, что они брали кредиты, за ними ничего не числится и не представляется возможным взыскать с него какую-либо сумму или там какой-то изъять, конфисковать какое-то имущество. А вот эти забывчивые граждане, которые не помнят, что на них висят кредиты, они не оставили никаких залогов. Это вина, я вот могу сказать с уверенностью, что Сбербанк в свое время, значит, совершил много ошибок. По своим материалам я могу сказать, что закладывались объекты, которые де-факто фактически их не было. Какие-то адреса, видимо, приносили, справки липовые. Этого было достаточно? Да, ну, банк-то не перепроверял это все. И, возможно, значит, я не знаю, как это делалось, но люди получали кредиты. И когда мы сейчас начинаем их как бы беспокоить, они говорят, что мы часто даже говорят, что мы вернули эти кредиты. Кому-то на руки, где-то кому-то, значит, были возвращены. Ну, насколько это правда, верить на слово? Я тоже не могу. И фактически, ну, не получается вернуть те средства, которые были взяты в тот период. Лица, которые освобождаются из мест лишения свободы, значит, там в последние годы попались за распространение наркотиков большое количество граждан Российской Федерации. Ну, большое, могу сказать, до 20 человек. И из них, которые освобождаются, они имеют, согласно приговора суда, штрафные санкции в отношении них вынесены. Вот, например, от 200 до 300, 400, до 500 даже есть, в отношении которых вынесено решение. И они, естественно, не платят. Но мы не можем на них воздействовать, потому что у них, значит, на руках нет денег, а родственники приезжают, за руки берут и переходят свободно через границу государственную и возвращаются на свою родину, что нельзя сделать в любом другом государстве. А мы что делаем? Мы, значит, сами помогаем, частенько бывает. Вот
что могу подтвердить, что мы запросили службу государственной безопасности в отношении указанных лиц, которые освободились с Дратского СИЗО, в отношении граждан, нерезидентов, то есть граждан Российской Федерации. Они спокойно, значит, когда освобождаются, мы получаем информацию, мы с ними, значит, беседуем, вручаем постановление о наложении штрафа, они это знают, но никакого, так сказать, воздействия у нас на них нет. Даже паспорта мы не можем найти у этого лица, которое должно, значит, Республике Абхазия согласно приговора штраф заплатить. Когда начинаешь искать в уголовном деле, паспорта нет. А когда мы запросили службу государственной безопасности, все они спокойно с российским паспортом перешли границу Республики Абхазия. И выводы делайте сами. Как это возможно? Человек, в деле которого нет паспорт гражданина Российской Федерации, при переходе через границу у него есть паспорт. А при задержании у него этот паспорт был. Значит, где-то этот паспорт хранится. Сейчас никого не хочу я обвинять, но когда человеку это понадобилось, он спокойно берет этот паспорт, переходит границу и возвращается к себе на родину, не заплатив тот положенный штраф, который должен был заплатить. Мы ведем переговоры, была, значит, встреча с руководством СГБ, то есть службы государственной безопасности, значит, что по их поручению пограничная служба оказала содействие, значит, при выезде указанных граждан, чтобы, значит, задержать их и принудить, чтобы они заплатили свои положенные штрафы. Нашумевшая амнистия, которая подписана парламентом, многие дела, на которые в том числе будет распространяться эта новая амнистия, они сейчас у вас в производстве. Да, в отношении, я могу сказать с уверенностью, что более 120 человек, в отношении которых у нас производства заведены, они подпадают под амнистию. Естественно, мы будем принимать в рамках действующего закона, значит, меры для того, чтобы прекратить эти исполнительные производства. Но, понимаете, в основном там многие по штрафам, которые должны были государству оплатить за совершенные те или иные деяния, но государство недополучит большую сумму денег за этой амнистией. Но это не мой вопрос, это было принято соответствующее постановление, мы обязаны и будем его выполнять. И последняя, финальная часть нашей передачи. Мы просим всех участников нашего проекта поставить перед собой 3 задачи, которые они собираются реализовать в течение года, чтобы мы по итогам потом могли вернуться, поговорить о том, что сделано, и о результатах поговорить более подробно. Что бы вы, вот какие задачи вы перед собой ставите? 3, если можно, коротко. Ну, основную задачу, честно говоря, вот для того, чтобы принудительно заставить должника, чтобы он исполнил свои обязанности, это ограничение выезда должника за границу. И вторую задачу — подготовить перечень вот необходимой нормативной документации, по которым мы могли бы работать, потому что тут очень много необходимых вот подзаконных актов, о которых я говорил, потому что без которых мы не можем работать. Эта работа, она какая-то неблагодарная, сложная. Сегодня у нас такая тенденция, что вот все защищают больше правонарушителей, чем нежели вот этого обиженного, того, значит, того, которого жертву, так скажем, да. Психологически людей надо настроить, дать им понять, что закон должен работать. Вы понимаете, если закон не будет работать, то, чего мы говорим, что мы все в грудь бьем, что мы хотим порядка, мы хотим, значит, чтобы наша страна процветала, не будет ничего. Я хочу просто добиться того, хотелось бы, чтобы это при мне было, чтобы я увидел, чтобы люди исполняли закон. И когда начинают выяснять отношения, многие, значит, теряют желание работать. И многие уходят. И, естественно, значит, вот такая текучесть кадров наблюдается здесь. И кто-то должен эту работу делать. Я до этого как-то об этом говорил, хоть она и неблагодарная работа, но эта работа нужна стране, государству.
В общем, очень сложную вы задачу озвучили в последнюю очередь. Я думаю, что трудно будет, и не все зависит от вас в данной Нет, ситуации. это вот именно В не от любом меня случае, зависит. мы все к этому стремимся, все этого хотим, Тут столько чтобы всего. закон был превыше всего в стране. Поблагодарить вас хочу за сегодняшнее интервью. Спасибо, что нашли время с нами пообщаться. Спасибо вам.